Итак, друзья, разбираемся сегодня с одним из самых опасных мифов. Это миф о необходимости стучать по спине того, кто поперхнулся. Да? Когда кто-то во время еды, во время смеха, во время кашля вдруг что-то не туда попало, и он делает и как только он делает тут же у нас обязательно кто-то рядом появляется, и что он делает? Бьет его по спине, причем все говорят, ну давай уже стукни скорее. Более того, даже вот этот кашляющий, он и показывает, чтобы его кто-то стукнул. Откуда это взялось? Ну вот просто представьте себе, любую трубу, в которую вы что-то засунули, да, кинули туда в трубу кусок снега и начинаете стучать по трубе. Какие у вас шансы, что оно пойдет вверх, а не вниз? Да, очень мало. Но в чем проблема? Вот смотрите, когда человек поперхнулся, то с вероятностью примерно 1 на 1000, а то и больше, он не задохнется, он откашляется. То есть если взять 1000 человек, он будет кашлять, а вы будете его по спине стучать, он все равно выкашляет, и вы, как обычно, наш человек сделает правильный вывод. Я же стучал, и он не умер. Значит, он не умер потому, что я стучал. Это правильно, да? Это же по-нашенски, да? На самом деле, обращаю ваше внимание на то, что когда что-то попало не в то горло, а что такое не то горло? Не то горло – это гортань, да, это дыхательные пути. Вот когда оно попало не в то горло, а вы в состоянии кашлять, то о чем это говорит? Что такое кашель? Для того, чтобы кашлянуть, надо вдохнуть, да, а потом кашлянуть. То есть, если человек может кашлять, значит, инородное тело, горло не перекрыло, воздух все-таки проходит, да? Тем не менее, это инородное тело от ваших ударов может же свое положение поменять. И поменять не в лучшую сторону, поменять так, что оно таки горло перекроет, да? Поэтому самое главное, если человек начал кашлять, то вы должны понимать, что самым лучшим, самым эффективным способом очистки дыхательных путей является что? Именно кашель. Кашель. Когда вы видите, что кто-то пытается ударить человека по спине, кашляющего, вы должны немедленно ударить по голове того, кто пытается ударить по спине. Договорились? Этому вы должны научить своих детей, своих мужей, своих бабушек и дедушек. Человека, который кашляет, бить никогда нельзя. Это опаснейший миф. Запомнили? Запомнили. Молодцы. Тем не менее, у вас сплошь и рядом возникает вопрос, а что же все-таки надо делать, когда он кашляет? Да? Если он кашляет, все, что вы можете сделать, не суетиться, сказать спокойно, мы сейчас откашляем, открыть окошко, допустить прохладный воздух. Можно усадить его и показать ребенку, как правильно кашлять. Например, Верочка, Верчик, иди ко мне. Давай. Например, вот есть у нас ребенок замечательный. Ты умеешь кашлять? Как ты кашляешь? Покажи. Делай вот так. Пошли покашляем. Садись вот так вот, сели. Давай вместе. Кашлять теперь будешь, как дядя Женя. Смотри. Так вот, глубоко вдыхаем, а потом наклоняемся вперед и кашляем. Делай вот так вот. О, смотри, иди ко мне. Видишь, смотри, кто у нас показывает. Иди-ка, давай смотри. Показывай, как ты кашляешь. Давай. Смотрите, надо попросить ребенка спокойно не нервничать, да, просто глубоко, медленно вдохни, вы ему говорите это. Во-первых, чтобы ребенок не видел вашего перепуганного лица, это очень важно. Когда он видит ваше перепуганное лицо, ему еще страшнее. Он должен спокойно, медленно вдыхаем, медленно. А ты так умеешь? Молодец! Друзья мои, так можно детей бить по спине? Нет. Неправильный ответ. Когда кашляют, нельзя. А когда можно и нужно? Вот если ребенок не может дышать вообще, когда возникает остановка дыхания, когда воздух не проходит, понятно? Тогда стук по спине – это что? Это уже спасение. Но это осуществляется по правилам стучания по спине. Где надо стучать? Соломей, иди ко мне, малыш. Иди ко мне. Пошли к дяде Жене. Пошли, моя золотая. То тогда как мы стучим?
между лопаток, да? И что мы делаем? Мы наклоняем наше... Полетели на самолете, полетели? Наклоняем, чтобы попа была выше головы, понятно? И по спине, между лопаток. Вот движение, вот оно, понятно? Сильный удар основанием ладони. Вот это. Поэтому мы сейчас с вами говорим о мифах. А стучание по спине ребенка, который задохнулся, это уже правило чего? Реанимации, правило спасения. Это должен знать каждый человек. И мы знаем, что постоянные слушатели школы доктора Кобровского это знают. Они же ходили в школу, когда был наш цикл о неотложной помощи. Кто не ходил, обязательно сегодня же посмотрит вместе с детьми. Правильно? Молодцы. Тем не менее, уверен, главное самое, вы поняли, это миф. Один из самых опасных. Ваша задача никому не разрешать стучать по спине кашляющих людей. Это понятно? Сделали правильные выводы? Молодцы. Так, друзья мои, говорим про еду, но как бы не совсем про еду, а про то, что наш организм делает с этой самой едой. Когда я вот думал, о чем я вам буду говорить, мне было несколько неловко самому. Это все равно, как вот я собрал людей и сказал: ребят, давайте сами повторим таблицу умножения, да? Ну, вроде как таблицу умножения все как-то помнят, да? Ну, иногда надо посчитать, сколько тебе сдачи дадут в магазине, да? Дорогие друзья, прекрасно иметь дело с адекватными здравомыслящими родителями. Подписывайтесь на наш канал.